Вітаю вас! Це програма Мудне здоров'я. Тут ми вивчаємо правила здорового способу життя, раціонально харчуватися, позбутися шкідливих звичок та займатися спортом. Ви вже кілька років плануєте жити саме так, але усе не вистачає рішучості. Можливо, саме сьогодні у нашій програмі ви почуєте достатню кількість аргументів для того, щоб змінити свій спосіб життя. Діабет другого типу захворювання від неправильного способу життя, як розпізнати підвищення рівня цукру у крові та попередити хворобу. Дієти для схуднення актуальна тема у передень весни, як позбутися зайвого безпечно для здоров'я. Мінус 10 років за кілька днів. Дізнайтеся усе про процедуру радіохвильового ліфтингу для обличчя. Отже, сьогодні перша тема у нашій програмі: як запобігти розвитку цукрового діабету другого типу, і про це ми будемо говорити із лікарем-ендокринологом клініки Oxford Medical Наргізою Муратовою. Вітаю вас, західні експерти підрахували, що в останні кілька років кількість людей хворих на цукровий діабет у світі збільшилася майже удвічі на 50%. Я хочу вас запитати, чому настільки зараз поширена ця проблема, і чи дійсно вона є індикатором неправильного способу життя? Естественно, качество жизни имеет большое значение. Малоподвижный образ жизни, нерациональное питание, злоупотребление сладкой пищей, мучной пищей, жирной. Багато кто из нас знает, что цукровый диабет начинается из такой патологии, подвышенной уровня цукру в крови. Так? так? А чему это происходит? Когда мы едим, стенки желудка растягиваются и поступает информация в поджелудочную железу начинает вырабатываться инсулин, который значительно снижает уровень сахара в крови. Это единственный гормон которая в нашем организме может снижать сахар. Когда инсулина мало в организме, по каким-то причинам, это может быть панкреатит, это могут быть инфекции, это могут быть поражения инфекционного характера в поджелудочной железы, инсулина становится мало, и поэтому в русле крови остается значительное количество глюкозы. Далее кровь становится вязкой, сладкой, то есть реологические свойства крови нарушают. Естественно, поражаются в в первую очередь капилляры и мелкие сосуды. Это прежде всего сетчатка глаза. А на втором плане стоят почки. Что может привести к почечной недостаточности, как это называется, диабетическая нефропатия. И естественно сосуды сердца поражаются в третью очередь и развиваются микроинсульты, микроинфаркты. Поэтому очень важно проводить раннюю диагностику сахарного диабета. Але про діагностику ми будемо з вами говорити трошечки пізніше. А зараз хочу перейти до наступного запитання. А що може свідчити про те, що рівень цукру у крові підвищений? І власне за якими ознаками людина сама для себе може зрозуміти, що в неї вже розвивається така патологія? Сахарний діабет це коварне заболівання. І, к сожалению, чоловік пізно поздно починає розуміти, що у нього рівень сахара може бути підвищеним. Врачи определяют несколько симптомов повышенного сахара в крови. Mm -hmm. Это э, сухость во рту, жажда, частое мочеиспускание, зуд кожных покровов, также быстрая потеря веса, слабость, быстрая утомляемость. Еще одним из признаков может являться ухудшение зрения. В работе нашего организма очень большое значение имеет щитовидная железа. Она отвечает за обменные процессы и за скорость этих обменных процессов. И если есть патология в щитовидной железе, то сахарный диабет, так же как и другие заболевания, с трудом лечится. Поэтому необходимо проверить работу щитовидной железы. Що також е, производяться у нас в клініці Oxford Medical. А я нагадаю, сьогодні у нашій програмі ми говоримо про причини розвитку цукрового діабету. І сьогодні у нашій студії лікар-ендокринолог клініки Oxford Medical Наріза Муратова. Якщо людина помітила ось такі ознаки, так які ми тут виділили, про які ви щойно розповіли, ознаки, що свідчать про підвищення рівня цукру у крові, куди слід звертатися? Йти здавати аналізи чи йти на консультацію до лікаря? Є Если в роду был диабет, мама, папа, дедушка, бабушка. Если э, у человека повышенный вес, и иногда бывает повышенное артериальное давление, и один-два раза он замечал у себя следующие симптомы, которые mm -hmm. были перечислены то ему необходимо обратиться в клинику для постановки или отмены э, диагноза сахарный диабет. Uh -huh. Если он вовремя обратится, то можно предотвратить развитие этого грозного заболевания. Ну и, до речи, наступное мое запитание будет про то, каким же чином можно попередить развитие цукрового диабета. То, -то вообще, есть, есть существует какая-то профилактика этого заболевания? Естественно, если у человека есть лишний вес, если он ведет сидячий образ жизни, если качество жизни не предусматривает никаких спортивных нагрузок, и кто-то в роду у него болел сахарным диабетом, то, естественно, профилактикой данного уже пациента является постоянное измерение уровня сахара, соблюдение всех норм. Хочу поделиться с вами одним наблюдением у нас в клинике Oxford Medical. Я заметила, что пациенты, которые занимаются спортом, совершенно иначе выглядят. Они более подвижные, они более активные, радостные. Поэтому я за качество жизни и хочу пожелать нашим жителям Украины, нашей страны, чтобы они все-таки заботились о своем здоровье и повышали качество жизни. Сейчас я вам даже дякую за сегодняшнюю беседу. Не лише цукровий діабет, але інші ендокринні порушення можуть виникнути через неправильне харчування, зокрема через жорсткі дієти. Тому, якщо ви до весни плануєте схуднути і шукаєте безпечну дієту, про це у наступному сюжеті. Незабаром весна Це той час, коли більшість з нас хоче втратити зайві кілограми, накопичені за зиму. Якщо ви належите до такої категорії, то наступний сюжет саме для вас. Адже сьогодні ви дізнаєтеся, що таке метаболічний синдром, а також як знайти найбільш ефективний, швидкий а головне безпечний спосіб втрати зайвої ваги. А я нагадаю спонсор цієї рубрики міжнародна мережа жіночих фітнес-клубів Фіткерс. Сегодня мы будем говорить про такое понятие, как метаболический синдром. Э, насколько я знаю, это э, как бы как какое-то определенное порушение в организме, которое заважає нам Чи или как. Что это такое, расскажите, пожалуйста. Метаболический синдром состоит из четырех симптомов. Первый симптом, и вообще из чего починається начинается, это увеличение жировой ткани в печени и вообще изменение жирового обмена в организме при метаболическом синдроме повышается инсулинрезистентность. Это если, например, человек после еды сдает анализ крови на глюкозу, и этот анализ поделить на такой же, только который сделан натощак, и значение будет больше трех, то тогда мы говорим о гиперинсулиномии как фактор Мітаболічіве синдрому. тобто, це якщо звичайними словами сказати, щоб було зрозуміло нашим глядачам, це коли у людини підвищений цукор у крові, так так. так. Угу. Це другий показник другий цього процент. метаболічного синдрому. Який ще існує? Третій показник – це повищене артеріальне давлення. І четвертий показник – це збільшення мочової кислоти, яка в далі може привести цього пацієнта до подагри, якщо він не змінить свою дієту і образ життя. Ось ви сказали, що перший показник метаболічного синдрому – це збільшення жирової тканини саме у печінці. Це збільшення жирової маси в, в По, всем, по всему телу. Но именно характерно для метаболического синдрома это соотношение между объемом талии и объемом бедер. І все таки сьогодні я хочу з'ясувати, яким же чином підібрати для себе ефективну дієту для того, щоб і скинути зайві кілограми, для того, щоб це схуднення було здоровим та швидким. І саме про це я зараз запитаю у фахівця із правильного харчування, у власниці одного із клубів мережі Фіткьорс та у автора декількох книг із здорового харчування Тетяни Віник. Доброго дня. Доброго дня. Скажите, пожалуйста, почему, несмотря на такое разнообразие диет, информацию, про которую мы сейчас можем узнать ну, буквально вскоре, все-таки некоторые люди остаются и за эвового, и не могут сходнуть. Почему диеты не работают? Мы должны понимать, что uh, диета – это временное явление. А на самом деле, для того, чтобы похудеть, нужно поменять образ жизни. На сегодняшний день мы должны понимать, что поменялось два фактора. Замедлился образ жизни, мы мало двигаемся, и uh, поменялась пищевая корзина а э, кулинарные привычки и пищевые привычки у нас остались от поколения наших мам и бабушек которые больше двигались и испытывали дефицит и в общем-то недостаток э, продуктов питания здоровое похудение это здоровое питание на собственной кухне и начинается оно не с каких-то там сложных э, диет изнурительных а это все вредно Угу. А, оно начинается с обычных простых рецептов, которые вы готовите для себя и своей семьи. А какие же основные правила вот этого здорового рациона, про которые вы рассказываете? Рекомендации э, от компании Фиткер совпадают э, с любыми э, рекомендациями э, диетологов, ну здоровыми, да, здоровое питание. Э, это около 55% углеводов, примерно процентов 20 должно быть белка в рационе и около 25% должны быть жиры, причем больше здоровых жиров. У нас есть, э, Своя школа питания, где на протяжении... Э... 12 занятий, это 12 недель. Женщины прививают себе полезные привычки, которые они могут применять для всей семьи. И в частности это и кулинарные рецепты, потому что э, рецепты здорового питания это не какие-то, знаете, ну новые э, сложные, они такие же, как учили вас мама или бабушка, но немножко адаптированы под нынешние реалии. Нужно немножко мини, меньше калорий. Если говорить, например, о прошлом веке, это даже там 70-е годы прошлого века тогда обмен веществ женщины он был около трех трех с половиной тысяч килокалорий в сутки На сьогоднішній день – це всього лише дві, і все таки всі ми жінки завжди хочемо отримати швидкий результат, і дуже багато чарівних пані, які розпочинають худнути за допомогою різноманітних дієт. Вони у першу чергу звертають увагу наскільки швидко вони зможуть скинути зайві кілограми. А, взагалі, е, е, худнути і худнути здорово можна швидко, чи це неможливо? Ну, на самом деле, быстрые результаты по потере веса, они есть, и э, это возможно. Любое похудение, оно должно быть системно. Я скажу так, у нас э, трехфазная программа управления весом, и первая фаза, она самая вдохновительная. Ну, лично на моем опыте у меня клиенты за неделю первой фазы теряют от полутора до семи килограмм. Это реальные результаты женщин, которые проходили у меня программу управления весом. Но после этого есть фаза 2, которая помогает защитить обмен веществ. Есть фаза 3, которая помогает разогнать обмен веществ. У нас в компании каждый год проводятся марафоны похудения, и я скажу даже более того, у нас срок минимум 90 дней для того, чтобы женщина могла эффективно сбросить вес, защитить обмен веществ, разогнать его, и за это же еще время получается замечательный бонус, прививаются здоровые привычки. Міжнародна мережа жіночих фітнес-клубів «Фіт спільно Кьорс, проектом 5 п'ятого каналу Модне здоров'я оголошують про початок всеукраїнського марафону схуднення. Долучайтеся до нас, реєструйтеся на сайті, дізнавайтеся секрети ефективного схуднення у програмі Модне здоров'я та вигравайте річні абонементи до мережі фітнес-клубів «Фіткьорс». Стартуємо вже у березні на п'ятому каналі. І далі у програмі модне здоров'я постійна рубрика від центру естетичної косметології та трихології Ірен Букур. Сьогодні ми дізнаємося про унікальну апаратну методику омолодження РФ ліфтинг. кажуть, результати будуть помітні вже з першого разу. Доброго дня! Здравствуйте! Розкажіть, будь ласка, на сьогодні існує дуже багато різних методик омолодження, але провідні косметологи усього світу особливо виділяють таку процедуру, як рефліфтинг. Чому ви вирішили у своєму центрі пропонувати своїм клієнткам саме таку процедуру, у чому її особливість? Откривай наш центр, мы його. Ми же ті ж самі підходи, які ми создании нашої косметики. Только попробовав на себе, получив личный результат, я могу что-то предлагать другим людям. Два года назад случайно по совету друзей попала в клинику в Лазани, в Швейцарии, Селмет, где прошла такую процедуру. Ну, было просто интересно и любопытно. Обещали, что эффект будет не только сразу, да, великолепный лифтинг, уйдут все мимические морщинки, но и с каждым месяцем будет все лучше и лучше. Конечно, не верила, но интересно решила попробовать. То, что сразу же увидела, потрясло. Еще было интереснее, что будет дальше. И действительно, через 2-3 через месяца ощущение, что ты получаешь новое лицо. Потрясающий эффект. Я потом очень долго узнавала про этот аппарат. Я ездила к доктору, который его создавал, создавал его доктор Дюбе это инженер, медик. Аппарат производится не серийно, создается в лаборатории. И действительно потрясающе дает эффект омоложения на уровне дермы, когда вырабатывают вот новые коллагеновые волокна. Конечно, не могла уснуть, не могла успокоиться, хотела такой аппарат для себя, потом для друзей, и в итоге вот открыли такой прекрасный центр нашей эстетической косметологии и трихологии. И тут вы работаете сам на тему уникальному аппарате, так? Я Конечно, разумею. да. Мы его взяли как драгоценность сюда и это единственный в Украине аппарат. Я вас очень приветствую с открытием этого центра и все-таки хотелось бы более детально узнать про эту уникальную процедуру РФ-лифтинга на вашем эксклюзивном аппарате. Давайте пройдем в кабинет и наш доктор, главный врач Алла Владимировна Христюк подробно расскажет, как как он работает. Витаю вас. Здравствуйте. Расскажите, будь ласка, про процедуру РФ лифтинг. У чего ее особливість? Процедура уникальна тем, что она способна выращивать коллаген. Справді? Да. Когда мы проходим курс этой процедуры, вы увидите, что разглаживается носогубная складка, поднимается бровь, кожа становится упругой, гладкой, морщины куда-то деваются. І ефект зберігається в течені 9 місяців. Це доказано. Це дуже цікаво. Не секрет, що усі жінки, які звертаються до косметолога, хочуть побачити результат, позитивний ефект одразу після першої процедури. А наскільки мені відомо, рефліфтинг відноситься саме до таких процедур. Чи правда що ефект буде вже з першого разу? Да, так, це дійсно так. Ви побачите, якщо пройдете цю процедуру зараз. будет процедура и сколько она взагалі триває? Процедура будет 20 минут проходить. Я буду подогревать вашу кожу до 40 градусов постепенно. Вы у меня, Вероника, впервые, поэтому вашу кожу я плохо знаю. Я буду ориентироваться на то, как она реагирует на манипулу и на то, что вы ощущаете? Буду периодически вас спрашивать. Mm -hmm. Хорошо? Добре. Вы не волнуйтесь, процедура очень безопасна. У вашему центре эту процедуру проводят на э, таком уже эксклюзивном швейцарском аппарате, так? Ищутся да. Что за аппарат? Аппарат сделан в Швейцарии специально под заказ для Ирины Александровны Букур. Он единственный в Украине, и их всего 12 во всем мире. Аппарат очень безопасен. Чем, чем он подкупает? Безопасностью и эффективностью. Mm -hmm. Тем, что вот я вам делаю процедуру, например, и вы не ощущаете ничего плохого. Так, я может значит, еще процедура достаточно комфортная. А щепцы или в целом момент на самом деле бывает из моей шкиры. Аппарат прогревает вашу кожу до 40 градусов. И в это время наша белковая структура коллаген сворачивается, так как у нас коллаген из фибробласта растет в виде спиральки, происходят возрастные изменения. Эта спиралька вытягивается в ниточку, И у нас кожа увядает, обвисает. И для того чтобы опять эту ниточку сформировать в спиральку, мы его прогреваем радиочастотным. Излучением. Вы зазначали, еще потребно пройти курс процедур, да? Сколько это да. процедура, процедур, с каким интервалом их проходит? Делают минимум пять процедур один раз в неделю. Ну что, Вероника, как ощущение? А ну, гляньте на себя. Я вижу результат. Даже с первого раза моя шкира стала больше такой щельной и пружной. Mm -hmm. Дуже дякую вам за эту процедуру. А скажіть, була скальжлива якусь моя таку після процедури, будемо користуватися у домашньому догляді? Конечно. Косметика должна быть безопасной, должна быть натуральной, вот и соответствовать по типу, типу кожи. Например, сейчас я вам нанесла гидрокрем Ирины Александровны Букур и флюидик под глаза. Отже, сьогодні у центрі естетичної косметології та трихології Ірен Букур ми дізналися про унікальну методику безопераційної підтяжки шкіри РФ ліфтинг. Я цю процедуру вже щойно спробувала на собі, і можу зазначити, що результат дійсно гарантований, і навіть після першого разу. Дякую, що дивилися нас сьогодні. Наступного тижня обіцяю, буде ще більше корисної та цікавої інформації. Стосовно краси, дієтології, фітнесу, ну і, звичайно ж, здоров'я. З вами була я, Вероніка Ухолкова. До наступного тижня. І, звичайно ж, будьте здорові!